Александр Сергеевич Пушкин. Кто видел край, где роскошью природы? Кто видел край, где роскошью природы оживлены дубравы и луга, где весело шумят и блещут воды, и мирные ласкают берега, где на холмы под лавровые своды не смеют лечь угрюмые снега? Скажите мне, кто видел край прелестный, где я любил изгнанник неизвестный? Золотой предел, любимый край Вины, к тебе летят желания мои. Я помню скал прибрежные стремнины, я помню вод веселые струи, и тень, и шум, и красные долины, где в тишине простых татар семьи, среди забот и с дружбой взаимной, под кровлею живут гостеприимны. Все живо там, все там очей отрада, сады татар, селения, города, отражена волнами скал громада, в морской дали теряются суда, янтарь висит на лозах винограда, в лугах шумят бродящие стада. И зрит пловец могила Митридата, озарена сиянием заката. И там, где мир шумит над падшей урной, увижу вновь сквозь темные леса и своды скал, и море блеск лазурный, и ясные, как радость, небеса. Утихнет ли волнение жизни бурной? Минувших лет воскреснет ли краса? Приду ли вновь под сладостные тени, душу уснуть на лоне мирной лени?